Да, еще я хотел вам сказать. Крепили Маурлат мы на армопояс, который ранее я показывал, как мы его заливали. Вот туда, куда мы шпильки установили. То есть Маурлат у нас непосредственно закреплен на шпильке без проволок и так далее. Ну и для себя мы еще прикрепили наугольники. Вот такие вот.